очень маленький. А ты видишь, что у него следы есть. Хорошо, так можно вспомнить. А тогда ты что-то нашел. И тогда ты это можешь туда положить. А здесь это мешок, что он высасывает, он там пыль. А это лампочка, что ты видишь, что он не потерялся. Простите. И его можно по-разному. Так, так и так. Можно ты видишь, что он может выключиться. А здесь его нос, глаза, а здесь его рот. Я его разрисовал. Все?